Вначале рассмотрим основные причины скрипа полов. Скрипят старые деревянные полы, потому что расслабилось крепление половиц к лагам. Пиломатериалы скреплены между собой гвоздями. Иногда гвозди отходят, начинают двигаться в доске. Звук, издаваемый ими, похож на писк. От излишней влаги бруски сгнили, образовались трещины. Лаги разболтались и двигаются по полу. Передвигаясь по покрытию, мы нажимаем своей тяжестью тела на пол, оказывая давление на лаги. Они проминаются, прогибаются. От свободы движений слышен трескучий звук. Подкладка под лаги потеряла свою устойчивость, отошла, свободно перемещается под лагой. Дощечки трутся друг от друга, одна из них начинает скрестись о другую. Ну и мы слышим скрежет. Итак, каким же образом я избавился от скрипа полов? Ну, у меня это было в квартире, там лаги на них, доски, затем ДВП и линолеум. Я снял линолеум, ДВП и, во-первых, там, где крепление досок к лагам, я пробил молотком, ну, гвозди. Многие из них просто отошли чуть-чуть. То есть пробил гвоздями и вкрутил саморезы. То есть там, где скрипят, вкрутил саморезы. Саморез должен быть полностью до шляпки крепления. То есть вкрутил саморезы, ну и там походил. Чаще всего, ну в большинстве случаев, скрип прекращался. Мне даже не пришлось все вкручивать, а именно там, где происходил скрип. То есть пробиваем гвозди, чтобы они полностью вошли в доску, и прокручиваем саморезы до тех пор, может достаточно будет одного самореза, может двух. Если необходимо, вкрутите несколько, до тех пор, пока не исчезнет скрип. Этого будет вполне достаточно. У меня этот способ сработал. Какие еще можно использовать способы? Натрите восковой свечой швы между деревянными половицами. Этот способ поможет прекратить неприятный звук. Чтобы не скрипели деревянные полы, поможет цементирование расшатавшихся пиломатериалов. Такой вот совет есть. Также можно закачивание в отверстие монтажной пены. Она разбухает и распространяется по пустой полости, заполняя ее, в результате чего пол становится жестким и скрип прекращается. Но ненадолго, как тут советуют. В деревянном доме и на даче можно использовать металлический анкер, если основание под полом бетонное. Деревянный клинья в трещине между половицами можно забить. Чтобы клинья лучше держались, обмажьте их клеем. Обработайте клинья антисептическим средством. Чтобы деревянные клинья не отошли от досок, вбиваем клинья на расстоянии 50-80 см друг от друга. Можно клинья забить и дальше. Для этого стамеской надо отодвинуть половицы, приподнимая их. В щели между досками можно забить клин на глубину 3-5 мм. Также рекомендуют засыпать в трещины графитовый порошок с тальком, заделать шнуром, обмазанным клеем ПВА. Ну, опять же, нужно смотреть, если у вас доски уже покрылись плесенью, гнилью, то их нужно заменить, соответственно. Ну и опять же, вот советуют саморезы использовать. Ну, это самый действенный, по-моему, способ. Подобрать нужно такие саморезы, чтобы резьба доходила до шляпки. Вкручивать саморезы в доску, соединяем ее с лагой. Зазор между бруском и половицей исчезнет. Отсутствие свободного пространства между лагой и доской не даст половице возможность двигаться дальше. Всем успехов! Если возникли вопросы, пишите в комментариях.